Народ, есть вот такой вот скутер Suzuki Sepia. Вот. Suzuki Sepia. Не мог понять, что с ним. Поменял поршневую, новую поставил. 60 кубиков. Не мог завести, чихает и все. Что ты не делай. Чихает и не могу завести. Назад отдачу бьет. Думал зажигание. Купил новое зажигание. Купил магнит. Все до жопы. То же самое. Мучился месяц. Не мог найти причины, в чем проблема. А проблема оказалась в элементарном. Всего лишь навсего вот эта вот катушка загорела. Так что если у вас будет бить отдачу, давать отдачу и не заводиться, попробуйте поменять катушку. Купил катушку, скутер завелся с первого раза. Мучился месяц. Увалил денег уйму. На запчасти, на вот такие вот лежат теперь. Кому, может быть, будет полезно, может, кому-то помогу этим видео коротким. Будут вопросы, пишите. Вот такой вот Suzuki. Сейчас заводится с полутычка.